Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, как сделать механический камин в стиле хай-тек. И да, его можно включить и также выключить. Очень простой механизм, может дополнить любой хай-тек. Еще здесь даже можно какие-нибудь сиденья поставить. Вот так он будет выглядеть. Он очень быстро строится, поэтому давайте уже приступать его строить. Сейчас давайте я выключу дождь. Погода. Ставим ясно. После этого, вот какие блоки нам потребуются, можете посмотреть. Вот, смотрите. Так, теперь мы должны поставить вот так вот. Так. Теперь мы вот здесь делаем такую маленькую ямку. И ставим здесь липкий поршень. После чего ставим здесь камень нижнего мира. Теперь мы... Давайте все-таки его сломаем. И давайте сделаем лесенку. Он поймет, зачем я его сломал. Он нам пока не нужен. Поэтому я их сломал и еще там. Ну, сейчас, короче, узнаете, там надо будет поставить раздатчики. Здесь мы все ставим. Стенку делаем. Можно стенку из любого блока делать. Главное, чтобы не из дерева. Можно там из бетона какого угодно делать. Главное, чтобы не из дерева, потому что вы потом... Не ставим раздатчик. Вы потом не сможете... Ну, короче, у вас горит дом, если он будет из дерева. В этой точке можно сделать вот такую стену, как бы. Из любого блока, который не загорается. Теперь мы можем уже смело поставить андезит. Вот сюда. После этого мы должны все это закрыть. С ступенями из гладкого кварца. Здесь летим. А как? Как бы мне их так поставить? Чтобы красиво было. Раз. Вот так поставим. Так, вот так. Так. Так, вот так. Вот такой у нас получается камин. Еще можно сделать вытяжку. Это если сделать стену побольше, повыше точнее, то можно будет сделать вытяжку. Сейчас покажу на примере. Вот так. Вот такая вытяжка у вас получится. Теперь мы должны поставить вот здесь кнопочку. Теперь переходим по стене вот сюда. Ставим здесь один блок кварца. Здесь мы ставим красный камень. После этого мы должны выкопать ямку. Вот небольшую такую. Вот здесь. И провести к нему наш редстоун. Везде его помещаем. И теперь давайте посмотрим, как это работает. Давайте я обойду просто. Опа. Вот, это у нас будет тушить огонь. Теперь мы давайте вот здесь поставим каменную кнопку. Теперь переходим сюда. Ставим здесь не липкий поршень, а кварцевые блоки. Теперь мы должны взять раздатчики. Вот найти наши раздатчики. И проделать вот такую стену. Смотрите, теперь мы вот так вот это все проделаем и ставим повторитель. Так, теперь нам осталось последний шаг. Мы должны взять зажигалки. Зажигалки у нас здесь. И просто их разместить во все раздатчики. Раз, два, три. Теперь мы вот сюда все помещаем эти огни. Так. Смотрите, теперь у нас получился вот такой современный, красивый камин механический. Давайте я покажу, как он работает. Вот, зажигается. Тушится. Вот, я не знаю. Ну, мне он нравится, если честно. Мне кажется, он дополнит любой хай-тек. Теперь мы давайте возьмем еще это. Где у нас ищем стекло? Нам нужно черное стекло. Берем черное стекло и проставляем его вот так. Чтобы прям точно был хай-тек. Вот. И вот такой у нас механический получается камин. Кому понравилась эта идея, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, тогда будет больше механических штучек. Еще у меня много очень разных идей. Поэтому давайте, ставьте лайки, активность, проявляйте активность, комментарии пишите. И тогда я буду еще выкладывать разные механические постройки. Ну, я еще хочу заменить пол. Пол можно заменять, у вас ничего не сгорит. Давайте заменю пол, чтобы вы убедились, что у вас пол не сгорится. Пол можно делать все-таки из дерева. Так, смотрите, давайте дерево. Берем дерево, я хочу себе вот эти доски из сосны. И вот здесь их проставляем. Еще давайте, можно еще установить шейдеры, тогда вообще круто будет. Реально, шейдеры и вообще все офигенно будет. Ну и всем пока. Вот у нас получился такой механизм. Всем пока.